А перед началом этого ролика небольшая просьба к нашим зрителям подписаться на канал, поставить лайк. Ваша поддержка очень сильно помогает каналу развиваться и дает нам мотивацию каждый день выпускать ролики для вас с ответами на посягательство на нашу историю. Разберем еще одно видео с канала Лаймра. Видео называется «О том, как чеченец женился на своей бабушке». Заметьте, что уклон делается на то, что данный персонаж является чеченцем. Так как подписчика нас просили обратить внимание на это видео, мы разоблачим эту грязь. А взамен мы просто хотим, чтобы вы ставили лайки и распространяли наши видео. Итак, начнем с того, что Лаймра привел неправильный источник. То, что показал и зачитал Лаймра, находится в книге «На краю гибели», изданная в 1890 году. А сделал он это специально, чтобы их ложь не раскрыли. Мы уже привыкли к таким фальсификациям со стороны ингушей. Идем дальше. Обратите внимание на оглавление «Предания и сказки чеченского народа». И вначале автор пишет «Самая популярная сказка у чеченцев». Далее автор пишет, что чеченцы смеются над этими сказками, это своего рода анекдоты. Автор нигде не указывает, что Мулла Насар чеченец, но Лаймра в названии видео написал, что Насар является чеченцем. Сразу после сказки про бабушку, далее идет сказка про то, что Мулла Насар встретился с пророком Мухаммедом, да благословит его Аллах и приветствует. Ингуши, надеюсь, вы не будете утверждать, что чеченец встретился с пророком. Хотя, зная вашу натуру, вы можете утверждать все, что угодно. Давайте теперь мы вас познакомим с Муллой Насаром, кто это такой и кем он является. Мулла Насар в мире известен как Мулла Насреддин, в мусульманских странах даже издавались книги про него и про его похождения. Это абсолютно выдуманный персонаж, даже если чеченцы и захотят его назвать, чеченцам у нас ничего не выйдет, так как во многих мусульманских и немусульманских странах утверждают, что он жил именно в их стране. Давайте теперь зададимся вопросом, для чего Лаймра и всем ингушам читать чеченские сказки. Мы предполагаем, что это некий ответ на свою традицию Леверат. В связи с этим, мы не можем не напомнить ингушам их древнюю традицию, и вообще напомним им, как они относились к своим женщинам. Книга «Путешествия в Астраханские и Кавказские степи», страница 61. Они имеют до 5 жен. После смерти отца их берут в жены сыновья, за исключением своей матери, на которой может жениться другой брат. Чеченцы часто упрекают их за этот постыдный обычай. Но ингуши отвечают: «Мой отец спал с моей матерью, я же могу спать с его женой». Далее в той же книге на странице 59 пишется: Павел Калустов мне рассказал о том, что когда он был на водах Эндери, один ингуш привел туда молодую девушку из своей страны с намерением ее продать. Один еврей, который находился на водах, согласился продать персидские ткани по цене 240 рублей. Когда продавец и покупатель пошли посмотреть ткани, девушка сказала нескольким чеченцам, находившимся рядом: «Знайте, что я несчастная сирота, каждый может меня обидеть безнаказанно. Человек, который привел меня сюда, обещал жениться на мне. Вместо того, чтобы сдержать свое слово, он продает меня для того, чтобы приобрести одежды, которые он никогда не будет носить». Затем она пошла в сад и повесилась на дереве. Книга «Законы и обычаи на Кавказе», страница 14. Ввиду этого понятно, какое значение следует придавать обычаю ингушей, по которому брат вправе, не спрашивая предварительного согласия сестры, распорядиться ее рукой. Стоит только брату, говорит Дубровин, во время пирушки выпить за здоровье своей сестры с человеком, желающим взять ее в жены и принять от него подарок, и сестра считается засватанной. Если вопреки обещанию, данному братом, девушка не отдана будет в супружество, одаривший брата жених преследует его как за кровную обиду. А теперь, проанализировав все изложенное, обратите внимание на комментарий, который ингуш оставил под видео Лаймра. Все сказки, на которые ссылаются ингуши, для них являются истиной, они не умеют думать и мыслить объективно, все, что выйдет из уст ингуша, для них является законом. Это, конечно же, ненормально и прежде всего является ущербностью.